пришел на эту землю и разделил землю на две части. Те, которые ожидали его приход, и те, которые увидели его приход, и те, которые радуются. И когда пастухи, Иван Леонидович говорит, когда пастухи были в поле, предстал им ангел и сказал, радуйтесь, ибо в городе Давидовом родился Христос. И те сегодня, которые приняли его, те, которые открыли свое сердце, они радуются, потому что пришел в этот мир Спаситель, который спас тебя и меня. И сейчас мы поем эту песню «Радуйся, мир, Господь грядет». Он придет уже не в этих яслях, как когда-то, но Он придет, силою и славою с ангелами, за народом своим, за, тем, за теми, которые радуются Его появлению на эту землю, за его рождение, что Он пришел и родился в этот мир.